Сейчас проходит время быстро. Планету кто-то стал вращать. Он дал нам в руки мертвый камень и научил на кнопки жать. Теперь и вовсе зачем смысл? Мы будем стадно отдавать и незаметно по минутам сливаем жизни в никуда. Родные видят наши веки. Полузакрытые глаза. Детишки знают сроду. Мама и папа заняты опять. Взяв крепко в руки телефоны, им нужно что-то набирать. Мы не умеем жить отныне. Сидеть часами и мечтать. Открыть свое окно пошире, увидеть поле и бежать. Споткнуться и упасть на землю, увидеть, что она жива. Мы, как наркотики в карманах, свой ищем гаджет каждый раз. Теперь наш разум затуманен. Улыбка есть, но грустные глаза. Уставший за день бедолага, ты не работал, а устал. Машина времени простая. Лицом к лицу лица не увидать. Пока не уберем мы жизни от экранов, не нам и жизнь управлять. Прошу, к природе будьте ближе. Ищите в небе облака, бегите в дождь по мокрым лужам, смотрите, как блестит река. Те, кто забыл, как в детстве редко мог слышать телефон и звон, а в остальном наполнен жизнью был каждый шаг, ваш день и дом. Вы знаете, вы чуть-чуть счастливее. Вам просто есть что вспоминать, ведь вырастает столько судеб, которым это не понять. Мечтаю видеть мужа рядом на даче, строящим шалаш, сидящим у костра с ребенком, бегущим с пруда от дождя, и пусть запачкаются руки, отключат свет, вам не понять. Зажгу я свечку и, обнявшись, за чашкой чая хохотать.